за счет иногородних, они еще забирают эту часть медикамент, Ну, хотя мы понимаем, что не забирают, потому что они не получают, точно так же, как, как и кроматорчане, с другой стороны. Но расчет денег на одного э, больного, попавшего в стационар или на дневное, идет же и, и за счет них, то есть... Или областной бюджет должен дофинансировать тогда, или, как вы говорите, города заключают договора и вы получаете? Мы, не, мы вообще медикаменты за этих людей вы получаете? Нет, да. бюджет. Да. бюджет, да. бюджет. Да. Есть вопросы, предложения? а да, вы получите? военнослужащие, потом и да, территории... А учет мирового... вы ведете? Сколько вы... Да, сколько делалось, сколько делалось, это, я вообще, например, не представляю, как я пройду в другом городе и скажу, здрасте, лечите меня. Я они, скажут, Сюда". Они, Сюда". они скажут, иди отсюда. Они скажут, иди лечить своего городе". Вы можете назвать а... любую улицу, не предоставляя паспорт. А внук. Они требуют паспорт а, сейчас. Реп... это сейчас уже Это нарушение конституции. Да пусть нарушение, но вы меня извините, такого никогда... Иди, езжай к себе домой и лечи. Такой мне ответ. славянская ну что его не будем принимать будете будете ногическое ну, я же думаю таких там будет. не такие уж и большие будете. объемы там поверьте очень сейчас сейчас раз, это третье да да давайте посмотрите например нет эндокринологического то, отделения австрамологического отделения астрологового отделения у нас одно на весь северный регион городе а где она вы... у нас находится? В третьей больнице. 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 Да, а что... Давайте это поведомление... открыли его или как? Слушай, Слушай, 30... Возле детской больницы. Давайте, пожалуйста, Возле детской больницы полегли. Да. Это первое. Да. Второе. А, листовки мы уже потом оставим. И получается так. Я повед... поведомление подготовила, но мы его не, обсу... не успели обсудить, Кто потому это? что и уже и компьютер забрали. Я тогда да, его, да, выложу это поведомление. Там много нюансов, которые надо обсудить. Все-таки. Дата, там, кто садово особо порядок, мы должны делать в том, что там уже оприлюднуть наши рекомендации. Но у нас еще же рекомендации будут по услугам и по осмотрам, которые мы, я надеюсь, теперь чуть-чуть ну, быстрее будем проводить, я надеюсь. А почему быстрее будет проводить? Потому что письменно будет запрашивать. Ну, сейчас хотя бы, да, если мы планируем по услугам, по плану вторая у нас провести в следующий четверг, то сейчас бы надо сосредоточиться, видите, Второй Алексеевичу, и чтобы не было как с медикаментами сейчас. Мне надо то-то, то-то, то-то. Ну, сейчас вот к этому подходим. Вы готовы Готов. сейчас парели? Тот парелик, рекомендации, мы сейчас по медикаментам, мы доуточниваем той же самой, самой группе э, обсуждаем с вами. Пожалуйста, еще раз приглашаю вас заходить. Пока есть вот таких общих 4 рекомендации, которые надо детализировать, уточнить там все ссылки, всю аргументацию. Игорь, на то есть вообще штук 20 там приду. Вот вы еще там про муниципальную там аптеку что-то добавили, да? То Плюс еще люди рекомендации за неделю, где-то до э, самих громадских слушаний, они письмо будут подавать. За неделю нам в любом случае надо будет сесть еще и проработать те письменные рекомендации, которые до, от, придут к нам от раза. Плюс еще наши мы пробежим все, что мы будем выносить на громадские слушания. а может кто этой своей рекомендации отказываюсь. Вы меня убедили, ваша аргументация, ну, правильная, соответствует. Я вот в законе вот этого пунктика не досмотрел, он действительно это там э, не допускает и тогда Это в любом нам, в случае нам это надо будет делать. Поэтому вот эти четыре рекомендации они у нас для проработки дальше остаются. Повидомления выкладываю в Фейсбуке, начинаем там обсуждать детализировать организационных там вопросов много. И давайте, э, у вас есть предложение по поводу второго вопроса, организация, диагностика, какую информацию они должны вам дать? Давайте сейчас сразу поговорим. Типтуйте. Нет, тиктуйте. Нет, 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 нет. мы письменно соберемся, сделаем. Бисменно, Больше бисменно. уже устали. До следующего четверга мы успеем. Нет, конечно. Нет, не успеваем? Мы завтра соберемся или в понедельник. Так, соберемся. да, успеваем. В четверг следующего. вы приглашаете вторую часть рабочей группы? А мы ну вы сообщите, да, или в группе, или да, на WhatsApp, или еще как. Может быть и, э -э и не надо их звать. Может быть и не Как не надо? Нам Нет, Какие-то какие таблицы вы подготовите, решили. какая нужна информация, более детализированная да, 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 или еще. Мы письменно да, Перечень вопросов. Мы будем смотреть, что он может дать, что он не может дать. Ну, первое, понимаете? Вопрос остается неизменным. Обязательно обеспечение доступа к диагностике. Смотрите, доступ к информации что мы должны доставить. Не, вы <связано> да? не поняли. Мы сейчас не про доступ к публичной информации говорим. А готовые уже материалы, которые у нас есть и готовые по работе. Зависит, Зависит. Мы работаем специально, в специально, Специально готовить у нас нет специалистов и времени. Вот понимаете, у меня еще сегодня второе число. Да? Я не просто зам по экономике, который умеет говорить. Здорово да, и это самое. Я из горздравоотдела. А. Я зам а. Валерии а. вот Непосредственно сводит отчеты, информацию, сводит, делает. Вот, вот вы говорите, там сводную информацию. Формирует, да, заявки, да. Формирует. Но в определенный, на определенный вот сейчас мы будем в июне месяце заниматься разработкой проекта бюджета на 2017 год. И этим буду заниматься непосредственно я. Сводить информацию, которую мне подадут все больницы. Вот как они качественно подадут, как я свету. А потом я поеду в департамент и скажу, вот я хочу 300 гривен койка день сделать. Потому что планирование идет на койка дней и на количество да. этих койка дней и стоимость койка дня. А мне скажут, сейчас не то время. Мне в прошлом году разрешили 94. Это была разрахункова 300, допустим. Разрахункова полна потреба. А грипп нам показал, что койка день может быть и тысячу, и две. Это сумасшедшие цифры. Если их умножить, и получить в итоге это будет сотни миллионов. Пока на сегодняшний день я бы вам ничего не давала, пока я не увижу, что пациентов, до пациентов доходят эти люди. Вот мне можете да. не жаловаться сейчас. Вот когда не мудрится, за я побежный, вам рассказываю, как есть на практике. Пока у и у тот несчастных 198 миллионов, а из них на лике 21 миллион 300, 000, я пока не вижу, куда они уходят. Честно. 20, еще 21 30, 300... И в этих же 21.300 сидит сколько миллионов Г Гемодиализ. Г Гемодиализ, это что Гемодиализ же? люди чуть не начали умирать. Ситуация была, потому что вмешались э э тендер не прошел у, -у, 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 -у. у нас в начале года. Еле-еле да, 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 да. в апреле прошел тендер с большими потугами, потому что те же лики Украины влезают в этот простор, вот этот гемодиализный, три поставщика в Украине. Вот они хотят. А потом суд был, делают, да? Делают да, черб... Да, они вышли на антимонопольный подкомитет, да, да, а да. у нас определенные аппараты стоят. Гамбролет нам поставляла фирма. И эти определенные аппараты должны... По гемодиализу подтверждается информация, что люди действительно бесплатно получают. Гру. То есть 9 миллионов практически вот для себя я сегодня, вы меня убедили, да, люди получают. Но остальные 12 миллионов не вижу. В остальных 12 миллионов еще 3 миллиона льготная рецептура. О, Это то, что мы тут рассказывали. Вот, вот.